В то время как Луганские и Донецкой народных республиков готовятся к выборам. На оккупированной киевскими силовиками части Донбасса продолжаются бесчинство сил так называемой АТО. Один из пострадавших от беспредела нацистов камуфляже, Николай Винник, сейчас проходит лечение в больнице города Старобельск. День независимости был. Мы сидели дома, отдыхали. Вошли вдвое в военном. Ну, подошли, начали будем делать разборки. Я говорю, сейчас буду звонить в комендатуру. Они говорят, если будешь звонить, мы тебя прострелим. И начали стрелять мне ногу. А потом сынули начали стрелять. Ну, сынули потом вытащили, побили, развернулись и ушли. С чего стреляли? С пистолета. Сколько раз? Помогу... Ну, меня четыре раза. А в сына? И у сына, по-моему, три раза. У меня в одну, а у сына в обе ноги. Если операцию не сделают, буду всю жизнь кромать ходить. А пока ранивший двух мирных жителей нацист разыскивается по написанной корявым суржикам милицейской ориентировки, сын Николая Васильевича вынужден скрываться от мести нападавших, несмотря на свое ранение.